Здравствуйте, наши самые дорогие и любимые зрители! Сегодня для вас мы подготовили сказку братьев Гримм «Белоснежка и Краснозорька». Итак, слушаем внимательно. На краю леса в маленькой избушке одиноко жила бедная вдова. Перед избушкой у нее был сад, а в саду росли два розовых куста. На одном из них цвели белые розы, а на другом – красные. И были у нее две дочки. Одна белее белой розы, другая румянее красной. Одну прозвали Белоснежкой, другую Краснозорькой. Обе девочки были скромные, добрые, работящие, послушные. Кажется, весь свет обойти не найдешь лучше. Только Белоснежка была тише и ласковее, чем ее сестра. Краснозорька любила бегать и прыгать по лугам и полям, собирать цветы, ловить певчих птичек, а Белоснежка охотнее оставалась возле матери, помогала ей по хозяйству или читала что-нибудь вслух, когда делать было нечего. Сестры так сильно любили друг дружку, что всюду ходили вместе, взявшись за руки. Мы никогда не расстанемся до тех пор, пока мы живы. Все время помогайте друг дружке и всегда будьте вместе. Часто обе сестры уходили вдвоем в дремучий лес собирать спелые ягоды, и ни разу ни один хищный зверь не тронул их. Ни один маленький зверек не спрятался от них в страхе. Зайчик смело брал капустный лист из рук сестер, дикая коза, как домашняя, паслась у них на глазах. Олень весело прыгал вокруг, а лесные птицы и не думали улетать от девочек. Они сидели на ветках и пели им все песни, какие только знали. Никогда никакой беды не приключалось с ними в лесу. Если бывало, они замешкаются, и ночь застанет их в чаще, они укладывались рядышком на мягкий мох и спокойно засыпали до утра. Мать знала это и нисколько не тревожилась о них. Летом за всем присматривала Краснозорька. Каждое утро, прежде чем просыпалась мать, она ставила возле ее постели букет цветов. А в букете непременно было по цветку с каждого розового куста. Белая роза и красная. А зимой в доме хозяйничала Белоснежка. Она разводила в очаге огонь и вешала над огнем котелок на крючке. Котелок был медным, но блестел, как золотой. Так ярко он был начищен. Вечером, когда за окнами мела метель, мать говорила: «Пойди, Белоснежка, закрой поплотнее дверь». И они втроем усаживались перед очагом. Мать доставала очки, раскрывала большую толстую книгу и принималась читать. А обе девочки сидели за своими прялками, слушали и пряли. Вот как-то раз, когда они сидели так перед огнем и коротали вечер за книгой и прялкой, кто-то робко постучался у дверей, словно просил впустить его. Слышишь, Краснозорька, отопри поскорее. Это, наверное, какой-нибудь спутник ищет у нас приюта и отдыха. Краснозорька пошла и отодвинула засов. Она думала, что увидит за дверью усталого человека, застигнутого непогодой. Но нет, на пороге стоял не человек. Это был медведь, который сразу же просунул в дверь свою огромную черную голову. Краснозорька громко вскрикнула и отскочила назад. Медведь посмотрел на них и сказал человеческим голосом: «Не бойтесь, я не сделаю вам никакого зла. Я просто устал и озяб. Я хотел бы погреться у вас». Ах ты, бедный зверь, ложись ты у огня. Белоснежка, Краснозорька, идите скорее сюда. Медведь не сделает вам ничего дурного. Он умный. Пожалуйста, почистите мою шубу, а то она вся в снегу. Девочки принесли метелку, обмели и почистили густой медвежий мех. И медведь растянулся перед огнем, урча от удовольствия. А Белоснежка и Краснозорька доверчиво примостились возле него и давай тормошить своего неповоротливого гостя. Они ерошили его шерсть, ставили ему на спину ноги, толкали то в один бок, то в другой, дразнили ореховыми прутьями, а когда зверь начинал рычать,
Они звонко смеялись. Медведь охотно позволял играть с ним. И только, когда его уж очень донимали, ворчал. Белоснежка, Краснозорька, долго ли до греха, а вы же убьете жениха. Когда наступила ночь и пришло время ложиться спать, мать сказала медведю. Оставайся-ка ты тут. Здесь ты будешь укрыт от ветра и стужи. Мохнатый гость и остался. На рассвете девочки отворили дверь, и медведь медленно побрел в лес по снежным сугробам. Но с той поры каждый вечер в один и тот же час он приходил к ним, ложился перед очагом и позволял обоим сестрам тормошить его столько, сколько им вздумается. Девочки так привыкли к нему, что даже дверей не закрывали, пока не придет их косматый черный приятель. И вот наступила весна. Когда все вокруг зазеленело, медведь сказал Белоснежке. Попрощайте, я должен уйти, и до конца лета мы с вами не увидимся. Да куда ж ты идешь, милый медведь? Спросила Белоснежка. В лес. Охранять свои сокровища от злых карликов, ответил медведь. Зимой, когда земля накрепко замерзает, они не могут выкарабкаться наверх и поневоле сидят в своих глубоких норах. Но сейчас солнце обогрело землю, растопило лед, и они уже верно проложили дорогу из своего подземелья на волю. Всюду шарят и тащат к себе, что приглянется. А уж что попадет к ним в руки и окажется у них в норе, то не скоро найдешь. Жалко было Белоснежке расставаться с добрым другом. Она в последний раз отворила ему дверь, а он, пробираясь мимо нее через порог, зацепился нечаянно за дверной крюк и вырвал кусочек шерсти. И тут Белоснежке показалось, что под косматой медвежьей шкурой блеснуло золото. Но она и глазам своим не поверила. Медведь опрометью бросился бежать, и прежде чем она успела оглянуться, пропал за дверями. Вскоре после того послала мать обеих дочек в лес за хворостом. Чаще девочки набрели на большое дерево, поваленное на землю непогодой. Еще издали они заметили, что возле ствола в траве что-то суетится и прыгает. Но что это такое, они не могли разобрать. Сестры подошли поближе и увидели карлика, маленького старичка с морщинистым лицом и длинной белой, как снег, бородой. Кончик его бороды попал в трещину дерева, и малыш прыгал и метался, словно собачонка на веревочке, но никак не мог вырваться на волю. Завидев девочек, он выпучил свои красные, светящиеся, как искры, глаза и закричал. Чего вы встали? Не можете подойти поближе, помочь человеку? Что ты кричишь, маленький старичок? Глупая, любопытная гусыня! Я хотел расколоть дерево, чтобы наготовить себе мелких дровец. Ай, не успел отскочить, и мою прекрасную белую бороду защемило. Она застряла в трещине. Сколько ни бьюсь, не могу вырваться. Да вы что смеетесь, толстощёкие дуры? Смотреть на вас противно. Я пойду позову людей на помощь. Ты, барани головы, очень нужно звать сюда людей. Хватит с меня вас двоих. Неужто вы не можете придумать ничего? «Потерпи немножко», — сказала Белоснежка. «Сейчас я тебя выручу». Она вытащила из кармана маленькие ножницы и отстригла ему кончик бороды. Чуть только карлик почувствовал себя на свободе, он схватил запрятанный меж корней дерева и доверху набитый золотом мешок и крепко завязал его, ворча под нос. Неотесанный народ! Отхватили кусок моей роскошной бороды, чтобы вам пусто было! С этими словами он взвалил мешок на плечи и ушел, даже не поглядев на девочек. Через несколько дней после того Белоснежка и Краснозорька вздумали наловить к обеду немного рыбы. Придя на берег ручья, они увидели какого-то большого кузнечика, который прыгал около самой воды, словно хотел кинуться в ручей. Они подбежали поближе и узнали карлика, которого недавно видели в лесу. Да что с тобой? Кажется, ты хочешь броситься в воду? Я не такой дурак! Неужели вы не видите,
Оказалось, что карлик сидел на берегу и удил рыбу. На беду ветер вздумал поиграть его длинной бородой и намотал ее на леску удочки, а тут, словно нарочно, клюнула большая рыба. У бедняги не хватило силенок вытащить ее на берег. Рыба одолела рыболова и потянула его за собой в воду. Он цеплялся за травинки и соломинки, но никак не мог удержаться. Рыба металась в воде и таскала его за собой по берегу то вправо, то влево. Еще немного, и она утащила бы его на дно. Девочки подоспели как раз вовремя. Крепко ухватив карлика, они попытались распутать его бороду. Да где там, борода и леска так тесно переплелись, что думать об этом было нечего. Оставалось одно — снова достать из кармана маленькие ножницы и отстричь еще клочок бороды. Да где я там видел на лягушке волкоглазый? Так уродовый человека! Мало того, что давеча они отхватили у меня конец бороды, теперь они обкармали лучшую часть. Да как я в таком виде своим покажусь? Эх, чтоб вам на бегу подошвы потерять. Тут он схватил сокровище с жемчугом, запрятанный в камышах, и, не сказав больше ни слова, пропал за камнем. Прошло еще 3 дня. Вечером, окончив в городе свои дела, сестры возвращались той же дорогой и опять неожиданно увидели карлика. Выбрав чистое ровное местечко, он вытряхнул из своего мешка драгоценные камни и разбирал их, не думая, что кто-нибудь так поздно пойдет мимо скал. В лучах заходящего солнца блестящие камешки так чудесно мерцали, переливаясь всеми цветами радуги, что сестры невольно остановились и залюбовались. Карлик поднял голову и заметил девочек. Чего стали разини? Что вам тут надо? Ай, дорогой господин медведь, пощадите, пощадите. Я отдам вам все сокровища. Взгляните, взгляните на эти прекрасные камешки, подарите мне жизнь. Ну зачем я вам такой маленький, щупленький, пощадите? Ой, не надо, нет, закройте. Девочки очень испугались и бросились было бежать. Но медведь крикнул им вслед: «Белоснежка, Краснозорька, не бойтесь, подождите, и я с вами!» Тут они узнали голос своего старого приятеля и остановились. Когда же медведь поравнялся с ними, толстая медвежья шкура вдруг свалилась с него, и они увидели перед собой прекрасного юношу, с ног до головы одетого в золото. Я королевич, а этот злой карлик похитил мои сокровища, а меня самого превратил в медведя. И диким зверем должен был я скитаться по лесным дебрям до тех пор, пока его смерть не освободит меня. И вот, наконец, он наказан по делам, а я опять стал человеком. Но я никогда не забуду, как вы пожалели меня, когда я был в звериной шкуре. И больше мы с вами не расстанемся. Пусть Белоснежка станет моей женой, а Краснозорка – женой моего брата. Так и случилось. Когда пришло время, королевич женился на Белоснежке, а его брат на Краснозорке. Драгоценные сокровища, унесенные карликом в подземные пещеры, снова засверкали на солнце. Добрая вдова еще долгие годы жила у своих дочерей спокойно и счастливо. Оба розовых куста она взяла с собой. Они росли под окном, и каждый год расцветали на них чудесные розы, белые и красные. Ну вот, дорогие друзья, на этом и сказки конец. А кто слушал, молодец. Спокойной ночи. До новых встреч.